Друзья, привет! Меня зовут Иван, я из российского клуба любителей продукции Zippo. Наступил Новый год, на дворе январь, а это значит, пришло время подвести итоги ушедшего 2021 года. Сейчас мы не будем вспоминать с вами, какие проекты удалось реализовать именно администрации клуба. Речь пойдет о вас, наших дорогих участниках. Каждый из вас очень важен, друзья. Тот, кто стал не просто участником группы, но и членом клуба. Каждый вносит свой вклад в развитие, создавая новые обзоры, сравнения, проводя тесты и описания продукции Zippo, выкладывая свои замечательные фотографии, терпеливо отвечая на вопросы новичков, тем самым очень помогая им. Иными словами, ваша активность в группе для нас очень важна, и нам хотелось бы сказать вам большое спасибо за это. А некоторых из вас мы бы хотели наградить памятными призами. Хотелось бы оговориться сразу, что мы не выбирали кого-то из личных предпочтений и симпатий, а доверились специализированной программе, которая называется «Пьедестал». Она и выявила самых активных в группе. В этот раз у нас не будет первого, второго, третьего мест. Будут сразу 3 первых, но в различных номинациях. Эти номинации: лучший постер, тот, кто больше всего запостил на стене, лучший лайкер, кто больше поставил лайков, лучший комментатор, который больше всего прокомментировал сообщения участников. Победители получат вот такие замечательные кубки, сделанные, кстати, нашим одноклубником Константином. Модели можно повесить на стену или установить на стол. Памятные призы оборудованы подсветкой и имеют автономный источник энергии. Друзья, перед нами итоговая таблица. В ней содержится информация об активностях топ-500 пользователей нашего сообщества в 2021 году. Начнем мы с лучшего лайкера, кто больше всего поставил сердечек, раздал. Так, ранжируем по убыванию. С результатом 9589 лайков побеждает Геннадий Кравцевич. На втором месте немножко отстал Антон Мельник, совсем чуть-чуть, и замыкает тройку лидеров Константин Довгополов. Следующим идет лучший комментатор. Итак, смотрим. Больше всего комментариев к постам оставил Сергей Марьин. Уверенно оторвался от преследователя, коим является Александр Паплис GTA, с результатом 2604 очка, и замыкает тройку Геннадий Кравцевич, 2508 очков. Заканчиваем оценку тройки лучшим постером, и победителем признается Михаил Крылов с результатом 128 публикаций. Совсем немного отстал рулон обоев и замыкает тройку, что очень приятно, девушка, всеми любимая нами, Марина Гостяева. Я от всей души поздравляю победителей. Всех хочу поздравить с Новым годом, пожелать счастья в семье, интересных и верных друзей вам, богатой фантазии, благодаря которой у вас бы появлялись новые, невероятно крутые модели зажигалок Zippo. Всем мира, пока!